А ну-ка брось! Михаил Кононов, Да ты никак из комиссаров будешь. У нас, батька, для таких, как ты, один закон. Распыл пущать. Константин Григорьев, Зато с вас и спрос будет. Павел Кадочников, Благословен Бог наш, ныне и присно, и во веки веков. Александр Пороховщиков, Не правда ли, господа, я прибыл вовремя? Елена Проклова. В драме «Ищи ветра». А интересно, кто из нас больше люди? Лошади или мы? Побойтесь Бога. Нынче Бог на стороне тех, кто его отвергает. Время такое. А другого может не быть. В четверг в 19:25 на ОТВ.